В этом видеоуроке рассмотрим возможность извлечения ARP таблицы из устройства Mikrotik и помещения данных в базу данных MySQL. Для этого нам нужно создать базу данных при помощи phpMyAdmin. Подключимся к, базе, к серверу MySQL и создадим базу данных. Назовем ее RP tables жмем создать и необходимо создать нам одно поле допустим Records и Вернее, нам нужно в базе создать таблицу с двумя полями. Таблица будет называться Records и два поля. Уведем. Жмем OK. И затем нам нужно заполнить эти поля. Первое поле будет называться ID. Второе поле MAC. Сюда будет в ID заноситься идентификатор записи, а сюда MAC-адрес, извлеченный из ARP таблицы микротик. Тип поставим Integer, а для поля MAC выберем фарчер. Длину выставим 3. Для мака хватит 17 первое поле ставим автоинкремент нажмем сохранить здесь выставим первичный ключ для того чтобы поля создавались сами нумерация полей создавалась самостоятельно теперь рассмотрим RB таблицу MicroTik. Она находится в разделе IP. Вот здесь мы видим записи IP адрес, MAC адрес и интерфейс, на котором за которым находится данный IP и MAC адрес. Как мы видим, в таблице 4 записи, о чем свидетельствует запись внизу и мы видим визуально что записи 4 для того чтобы извлекать записи из таблицы воспользуемся нумерацией правил нумерация правил начинается с нуля хотя здесь и не видно этого Но если мы попробуем извлечь MAC адрес допустим номер номер 0 момент и мы извлечем mac адрес для для нулевого для нулевой записи вот затем попробуем извлечь для первого правила для второго и для третьего вот все четыре макадреса извлечены. Если мы попробуем для пятого правила извлечь, то получим ошибку о том, что такой записи не существует. Вот Тогда нужно заносить еще и IP-адрес. Вот, это легко поправить. Для этого нужно здесь выбрать после и ID. добавить поле напишем IP выберем тип данных введем допустим 25 сохранить а вот теперь у нас есть все необходимые поля которые нам нужно заполнить также для работы с базой данных нам понадобится создать соединение с базой данных для этого в текстовом редакторе создаем файл импортируем модуль для работы с базой данных при помощи команды импорт и указываем имя модуля далее создадим функцию для соединения с базой данных соединение с базой данных заносим в переменную кон. Дальше идет запрос к базе данных, указываем хост, на котором установлена база данных. Если скрипт находится на том же компьютере, что и база данных, то указываем local если же нет, то указываем IP адрес. Далее указываем логин пользователя для соединения с базой данных, вернее сервера MySQL и, и паспорт пароль для соединения с базой данных. Далее возвращаем значение функции и заносим ее в переменную dB. И теперь мы можем перейти непосредственно к самому скрипту, который будет извлекать данные из микротик и добавлять их в базу. Первым делом подключаем нужные модули для соединения с базой данных и для работы с SSH сервером указываем значение параметры для соединения с микротик. Далее выполняем цикл for, который будет заноситься в котором будет в переменную x заноситься значение от 0 до 3 далее идет соединение с микротиком и выполняется извлечение данных о MAC адресе и об IP адресе при том что x будет подставляться от 0 до 3, то есть извлечь MAC-адрес, где номер правила равен 0 и IP-адрес, где номер правила равен 0. Далее на следующем этапе цикла подставится единица и так далее, пока не пройдет весь цикл. Затем эти значения полученные заносим переменную cmd, cmd2, обрезаем все пробелы и переносы и получаем переменные x1, x2. Далее соединяемся с базой данных и за мной insert означает занести, добавить базу данных в таблицу records в поле ip и mac Значения EX2 и EX1, то есть значение IP адреса и MAC адреса. Также мы здесь сделали обработку ошибок Try. Если что-то пойдет не так, либо нет соединения с сервером, либо еще какие-то проблемы в с базой данных, выведется сообщение, скрипт не остановит свою работу а просто выведется сообщение и продолжится работа дальше. Запустим скрипт и убедимся, правильно ли он извлекает данные и помещает их в базу данных. Жмем Enter. Пошло соединение, информация об одном IP и MAC, о другом, о третьем. Перейдем в таблицу поле рекордс вот данные о всех об, о, о трех записях Это 45 правильный маг второй правильный и этот одну запись он не извлек потому что мы здесь указали от 0 до 3 а нужно было от 0 4 до 4 то есть 0, 1, 2 и 3. Четверка уже не извлекается. Сохраним скрипт. Удалим на всякий случай данные из базы. Снова запустим скрипт для проверки. Второй, третий и четвертый. Все, работа скрипта закончена. Проверим записи. Все, теперь все в порядке. Для всех четырех записей были извлечены данные и помещены в свои поля IP и соответствующий мах напротив него. Теперь у нас будет сохранена таблица пользователей и можно будет совершать в ней различные действия.